Переломный момент войны, апофеоз патриотизма советских воинов. Такое останется в истории страны Сталинградская битва. Вчера в школе номер 9 прошло патриотическое мероприятие, посвященное этому событию. В Копейских осталось только трое из 150. Павел Забиров, Петр Важенин, Лев Аксенов участвовали в боях под Сталинградом. Каждый год они принимали участие в памятном мероприятии в школе номер 9. Но в этом году прийти не смогли. Здоровье уже не то. От имени всех ветеранов войны участников мероприятия приветствовал Иван Иванович Конченков. Я не был в Сталинграде, но я воевал за Сталинград. В 1942 году 16-летним мальчишкой, комсомольцем, я стал партизаном. Мы, партизаны, помогали Сталинграду в двух направлениях. Подрывы рельсов железнодорожных сковывали доставку, перемещение фашистских войск. Дальше аварии, которые совершали при перевозке фашистов и техники. 2 февраля для россиян важная историческая дата. В 1943 году советские войска разгромили фашистскую армию в битве под Сталинградом. Это событие – переломный момент в ходе Великой Отечественной войны, первый шаг к победе. Это и стало главной идеей памятного мероприятия. Эти встречи, они должны обязательно остаться в вашей памяти. Потому что у человека главное это память. Без памяти, без оценки тех событий, которые произошли до нас и будут после нас, невозможно остаться великой державой. То, что мы с вами хотим получить, и мы хотим видеть Россию великой Идея проведения памятного мероприятия родилась 22 года назад. С тех пор стала традицией. Раньше в ней принимала участие пионерская дружина школы. Сейчас ребята кадетского класса и члены детского общественного объединения «Поиск». О той войне они знают только из книг, фильмов и таких встреч с ветеранами. А самые интересные рассказы остаются в памяти. так как взяли. Вот там слышал, я вот читал даже про это, то, что Гитлер, они сами не сдались, они сами специально себя подожгли все со всеми генералами, чтобы русские как бы их не взяли. И вот так вот не удалось нашим э, Гитлеру поймать. В школе номер 9 работает музей, где есть постоянно действующая экспозиция, рассказывающая о боевом и трудовом подвиге капитчан в годы войны. Кто не знает своей истории, того нельзя назвать истинным россиянином. Поэтому э, встреча с ветеранами, работа в музее это э, очень хорошие формы работы по военно-патриотическому воспитанию учащихся. Ребятам нравится работать в детском общественном объединении поиск, нравится э, искать. Нравится оформлять документы, проводить экскурсии в музеи. Поэтому я считаю, что для детей это очень нужная вещь. После мероприятия ребята из детского общественного объединения Поиск навестили ветеранов и вручили им памятные подарки от администрации округа.